конечно, видели, знаете замечательные работы скульптора-анималиста Петра Карловича Клотта. А сегодня я предлагаю вам послушать рассказ писателя Валентина Пикуля «Наша милая-милая Оленька», который знакомит нас с характером скульптора, с его бытом, с его семьей. Как обычно, рассказ я сопровождаю видеорядом. Приятного вам просмотра. Буду благодарна вам за ваши лайки. Подписывайтесь на канал. Всего вам доброго. До новых встреч. Еще молод и прозябал в бедности. Из полуподвального жилья он видел ноги прохожих в туфельках, в лаптях, босые или в сапогах, громыхающих шпорами. Беспечально вздохнув и радуясь полноте счастья, он разрезал селедку на две части. С головы съест сейчас, а с хвостом оставит на ужин. Боже, да чего же прекрасна жизнь! На подоконнике подсыхали игрушечные лошадки, вылепленные из глины, которые барон мастерил для продажи. Прохожие иногда заглядывались на них с улицы. Уж больно хороши, бегут себе лошадки или встают на дыбы. Мнимый ветер развивает у них хвосты из льняных оческов, а вместо глаз бусинки бисера. Прохожий, вдоволь налюбовавшись, порой он наклонялся пониже, заглядывая в глубину подвальных комнатенок. А там он видел молодого человека, который, закатав рукава рубахи, чертил, рисовал или вырезал из бумаги опять-таки лошадок. Иные, недоумевая, спрашивали будочника, что за мастеровой живет в угловом доме. «А шут его знает!» Говорят, будто из баронов. Был офицером по артиллерии. Только не верится. Уж больно прост. Даже со мной здоровается. Чудит. А сам куску хлеба рад. На лошадках помешался, что ли? Оно так. Бывало, затащит к себе в подвал кобылу. Сам между ног ее приладится и рисует всяко. Как это он не боится? Ведь зашибут копытом. Никто и знать не будет. Этим бедным бароном был Петр Карлович Клотт, а точнее барон Клотт фон Юргенсбург, потомок древних рыцарей из Вестфалии, которые позже владели в Курляндии замком Юргенсбург, полученным ими в дар от герцога Готхарда Кеттлера, предшественника известной всем нам династии герцогов Бюронов. Отец скульптора Карл Федорович немало повидал на своем веку, немало сражался. Портрет его попал в галерею героев 1812 года, где красуется и поныне. Дослужившись до генеральских чинов, барон устоял в кровавых битвах эпохи, зато рухнул как подкошенный, не вынеся оскорблений начальства. Скульптор до старости помнил и чтил батюшку. Он сам бедняк, игрушками нас не баловал. Возьмет колоду карт, нарежет из них лошадок, вот мы в них играли. Клотты с детства безделия и скуки не ведали. Строгали, пилили, клеили, рисовали, чертили, радовались, что так интересно жить. Мать его, Елизавета Яковлевна Фрейгольд, приходилась теткой Николеньке Гречу, педагогу и писателю, который не в пример кузенам умел быть на людях, успешно делал карьеру выгодными знакомствами. По вечерам Петр Карлович иногда навещал Греча, у которого было тепло и шумно от обилия гостей, званых и незваных, писателей, артистов и чиновников. Кусок селедки, отрезанный от хвоста, оставался несъеден, ибо в доме Греча ужинали даже с вином. На правах родственника Николенька иной раз снисходительно похлопывал Клотта. «Ну, каково живешь, Петрушка?» «Хорошо.
Просто замечательно. Заплатки-то на локтях сам пришивал. Сам. Не в заплатках счастье, когда каждый день жизни таит в себе столько трудов и столько радостей. Был 1830 год, когда Клотта избрали вольнослушателем при Академии художеств. По рисункам барона судили, что из него может со временем получиться недурной гравер. Клод попал в среду художников, ему близкую. Хотя сами-то художники, разделенные по рангам, словно офицеры на вахт-параде, отводили барону место в последних шеренгах своего построения по чинам. Увы, в искусстве, как и в жизни, существовала своего рода иерархия, кому быть выше, кому ниже, кому где стоять, кому кланяться нижайше, а кому хватит и едва приметного кивка головой. Первым среди мастеров искусства был в ту пору знаменитый скульптор Иван Петрович Мартас, убеленный благородной сединой, маститый ректор Императорской академии художеств. Иной час, заметив барона, Мартас небрежно спрашивал: «Все лошадками балуетесь?» «Люблю лошадей, Иван Петрович, стараюсь». «Пустое дело. С лошадей добра не наживете. Где бы вам путным чем-либо заняться, а вы игрушками тешитесь». Иногда же барон чистил свой сертучишко, испачканный глиной и обляпанный воском, стыдливо приглаживая на карманах нищенскую бахрому своей одежды, повязывал шею галстуком и шел в академическую церковь. Петра Карловича не занимала обедня, не тешили голоса певчих. Он мечтал увидеть здесь свое потаенное, но сердечное сокровище – Катеньку Мартас. Что вольнослушатель? Так, пустое место. Ему бы стоять подальше, а впереди живописно группировались признанные мастера искусств Российской империи, академики и профессора со своими домочадцами. Здесь же, на самом переднем плане, выделялся и сам Мартас, создатель величественных монументов, явный ненавистник обнаженной натуры, которую он с гениальным совершенством драпировал в складки классических одежд. Подле него возвышалась его супружница Авдотья Афанасьевна, величавая владычица многочисленной патриархальной семьи, оберегая от нескромных взоров Катеньку, еще девочку-подростка, ставшую предметом лирических вожделений барона. Порою, осеняя себя широким крестом, почтенная Матрона шептала дочери, краснеющей от стыда: «Не смей глазеть на молодых живописцев! У них только вошь в кармане, да блоха на аркане. А тебе, моя сладенькая, по рангу папеньки супруг необходим, солидный, богобоязненный, чтобы потом не шаромышничать по чердакам да подвалам». В кругу семьи Мартаса среди его богато разряженных дочерей была и Уленька Спиридонова, круглая сирота, пригретая в доме Мартасов, чтобы в нищете не пропала. Вот ей разрешалось делать в церкви, что вздумается. И эта некрасивая широколицая девочка озорно подмигивала дьячкам, гримасничала и корчила рожицы. Сама же тишком прыскала в кулачок от смеха. Но барон Клод, поглощенный любовью, видел одну лишь Катеньку. А скоро случилось страшное, непоправимое. Мария Каменская, дочь художника графа Федора Толстого, в своих мемуарах писала: «Старик Мартас был вполне убежден в том, что обожаемая им дочь будет гораздо счастливее в замужестве, если он сам, столь опытный в жизни, выберет ей мужа. В один из дней он позвал Катеньку в залу для гостей, где уже стоял 50-летний некрасивый мужчина, опиравшийся на трость. «Моя дорогая телятинка», – так заявил Мартас, – «почтенный архитектор Василий Алексеевич Глинка делает честь просить. За тобой объявить прямо, согласна ты или нет?» Катенька, вся покраснев до ушей, упорно молчала.
Молчание – знак согласия. Человек, подать шампанского! Громко крикнул радостный отец. Старик залпом опорожнил свой бокал, опрокинув его на свой парик, и начал целовать дочь и будущего зятя. Одна только Катенька продолжала молчать. Таким образом, писала Каменская, она, не промолвив ни да, ни нет, едва дожив до 15 лет, сделалась невестой 50-летнего и малопривлекательного Василия Алексеевича Глинки. Цитата закончена, но к ней можно добавить: архитектор уже скопил на старость 100 тысяч рублей, и, наверное, эта огромная сумма денег решила счастье девочки, покорно шагнувшей под венец. Петр Карлович был в отчаянии. Но что делать, если никогда даже не мечтал иметь 100 тысяч рублей? Он сказал Гречу: не имея за душой лишней копейки, я ведь всегда считал себя богачом. Моя жизнь богата интересами, а свой неустанный труд почитаю за величайшее счастье. Как быть? Ешь чеснок, ответил Греч. Машься дегтем. Зачем? Удивился Клод. Надвигается холера. От холеры скончался в 1831 году и архитектор Глинка. Юная вдова вернулась к родителям, выложив перед ними 100 тысяч рублей. Авдотья Афанасьевна сложила деньги в сундук. «И то дело, красавушка ты моя!» – сказала мать дочери. «С такими-то деньгами во вдовстве не засидишься. Гляди, генерал не откажется любить тебя да жаловать». Но тут заявился в дом Мартасов барон Клод, который, не помышляя о 1000 рублей, сгорал на костре пламенной любви, и он сразу же рухнул перед матерью на колени. «Вы одна, божественная Авдотья Афанасьевна, можете устроить мое счастье. Не откажите в руке вашей Катеньки, уговорите и своего супруга, почтеннейшего Ивана Петровича». На это ему было четко сказано: «В уме ли вы, барон? Как такое могло прийти в голову? Да разве Катенька ровня вам? Или решили, что одной селедки на двоих хватит? Моя доченька изнежена, как цветочек, росла в холе и неге, дочь академика. А вы? Много ли прибыли с лошадок, которых вы по ночам лепите? Нет, голубчик, не там жену себе ищете. Ивана Петровича я даже и волновать вашей просьбой не осмелюсь. Он меня и вас турнет сразу». Монолог почтенной дамы был слишком насыщен и долог, но я сокращаю его до предела, ибо за его словами стоял сундук, наполненный деньгами. Суть же монолога была такова: вот если бы, скажем, моя дочь была мастерица на все руки, да притом еще нищая, как Уленька Спиридонова, пригретая нами из милости, так я и мужа-то спрашивать не стала бы. Берите хоть сейчас в жены, 2 сапога пара». Тут в душе Петра Карловича взыграла гордость вестфальских рыцарей, владевших когда-то замком Юргенсбург. И он поднялся с колен, отряхнув с них пыль. Вся любовь к довушке Глинки мигом, словно чулок с ноги, снялась. «Вот и отлично, добрейшая Авдотья Афанасьевна», – рассудил барон. «Совершенно согласен, что 2 сапога – хорошая пара. Если вы считаете свою дочь принцессой, так я согласен жениться на ее домашней прислуге, какова и есть Уленька». «Никак изволите шутить со мною, барон?» Петр Карлович разложил все по полочкам. «Уленька хлопочет с утра до ночи. Я тоже трудолюбив. Она бедная, и я нищий. Вот и станет женою мне, что гораздо лучше, ежели бы я затащил в свой подвал балованную дочку ректора академии. Пусть уж будет Уленька, голодная и плохо одетая. Но вы, отдавая ее за меня, не боитесь этого?» Все решилось в 2 счета.
«Уля!» – позвала Авдотья Афанасьевна сироту-приживалку. «Тут барон Петр Карлович Клод руки и сердца твоих просит». Уленька Спиридонова зашлась от веселого хохота. Вот уж не думала, не гадала, что стану я баронессой. Петр Карлович взял хохотушку за руку. «Верю, что ты принесешь мне большое счастье». Мартас отнесся к свадьбе серьезно. В церковь сам приехал с семейством, пригласил из знатных гостей. Невеста с трепетом ожидала явления жениха, но барон не показывался, и Авдотья Афанасьевна изложила свои серьезные подозрения. «Сбежал! Кому ж на нищей охота жениться?» В дверях храма возникла суета. Священник вопросил: «Что там за шум? Уймитесь!» Церковный сторож отвечал во всеуслышание: «Да тут какой-то оборванец в Божий храм ломится. Сказывает, что его невеста заждалась. По шее дать, али как еще?» «Пусти!» – возвестил Мартас торжественно. «Да он ведь женихом себя прозывает!» «Это и есть жених, а вот и невеста его!» Утром, когда молодые проснулись, Уленька спросила: «Чай будем пить или кофе со сладким сахаром?» «Я бы и рад. Да где взять?» – отвечал барон. Уленька, румяная после сна, не огорчилась. «Нет так нет, водички из колодца попьем, можно и без кофе ужить. Лишь бы ты только любил меня, Петруша». Она стала перебирать белье, подаренное ей Мартасами на свадьбу, а между простынями нашла серебряные рубли. Таков был старый обычай – класть деньги в белье новобрачное. «Со мною не пропадешь», – повеселела Уленька. Не было ни гроша, так сразу рубли завелись. Только она это сказала, как в двери забарабанили, да столь внушительно, что Петр Карлович даже испугался. Кто бы это? Уж не дворник ли? Чего ему надобно? Вошел дворцовый курьер. Дядька здоровущий, весь разряженный, как петух, и с удивлением обозрел скудную обстановку жилья новобрачных, где столы были завалены комками сырой глины, обрезками жести, рисунками и муляжами лошадиных голов. «Наверное, я не туда и попал», – оторопел курьер. «А кого ищете, сударь?» «Барона Петра Карловича Клотта фон Юргенсбурга». Сыскать его велел император, дабы срочно доставить в манеж конной гвардии, где его императорское величество желает показать барону лошадей, что привезены в Петербург из Англии. Николай I похвастал перед анималистом статью английских жеребцов, стоивших ему немалых денег. Потом сказал: «Барон, давно наслышан об успехах твоих в лепке лошадиных фигур. Это кстати. Мой архитектор Стасов перестроил Нарвские триумфальные ворота, но теперь для колесницы Победа на Аттике требуется изваять 6 лошадей. Думаю, никто лучше тебя с такой работой не справится. Считай этот заказ моим личным заказом. Сделаешь хорошо – награжу по-царски». Обратно домой Клод вернулся, обвешанный с ног до головы кульками со сладостями. Расцеловал свою Уленьку. «А ведь ты и впрямь принесла мне счастье. Сейчас будем пить кофе с сахаром, а затем поедем по магазинам». «Зачем?» «Ты купишь самое красивое, самое нарядное платье. Будешь одета лучше всех женщин на свете, как сказочная принцесса». Госпожа Мартас готова была грызть себе локти. «Ай, дура старая! Откуда мне ж знать было, что баронишка этот наверх попрет? Такие подарки жене подносит, такие платья ей покупает!» Промахнулась я, глупая, не доглядела. Ведь даже мой Иван Петрович
Уж на что ректор и академик и то не раз говорил, кому нужен этот барон с его лошадками да зверушками из глины? А он-то теперь из глины золото месит. Ох, гораст! Промахнулась я, дура старая. Вот бы такое счастье Катеньке, которая на сундуке-то сидит и слезами обливается. Екатерина Ивановна Глинка, дочь Мартасов, утешилась в браке с врачом Шнегасом и умерла молодой в 1836 году, упрекая мать за то, что та дважды сделала ее несчастливой. Нет того, чтобы меня спросить. Я бы пошла за барона. А теперь все досталось Ульке, которая из-под меня горшки выносила. Видела я вчера, как ехала она по Невскому, уже брюхатая. Боже, какая же она счастливая! Люди сказывают, что теперь она каждый день на себя новое платье примеряет.